Работники противопожарной службы уже второй год устанавливают автономные извещатели в частных домах и в квартирах по всей республике. Это прибор называется автономный дымовой пожарный извещатель. Он при малейшем задымлении срабатывает, издает такой специфический звук. За этот год в рамках акции подобные приборы появились у 1500 семей, в том числе и в 22 семьях мобилизованных. У Анастасии 2 детей и большой двухэтажный дом. Сюда они переехали год назад. Еще не успели установить извещатель, но планировали. На кухне мы установили, потому что здесь мы готовим, мы здесь постоянно находимся, постоянно с нами дети. Для нашей техники безопасности обязательно она должна быть. Вот в котельне тоже, само собой, котельная тоже очень опасное помещение. Вот поэтому мы тоже там установили, чтобы большой дом за всем не усмотрит, чтобы у нас был извещение нашей безопасности, прежде всего нашей семьи. Все устройства приобретаются и устанавливаются за счет средств работников пожарной охраны, администрации и спонсоров. Особое внимание уделено местам проживания многодетных семей, одиноких, престарелых, граждан с ограниченными возможностями здоровья и семей, находящихся в трудной жизненной ситуации. Мы даем жильцам именно, как работает данный прибор, да, из чего состоит, батарейку, когда надо менять батарейку. Говорим, что при любом срабатывании, да, надо уже выйти из дома, позвонить 01, да, и при возможности начать тушение возгорания. Также в Якутске проводится тестирование датчиков с GSM-модулем. Это более современные и технологичные извещатели с выводом на пульт пожарной охраны. То есть при задымлении или возгорании сотрудники пожарной службы сразу получат сигнал. В рамках правительственной программы Республики Саха-Якутия проводится тестирование этой системы. Отчет правительства по работе именно системы данных датчиков GSM-модулем будет предоставлен в конце декабря. По результатам будет принято дальнейшее решение о реализации этой программы. Всего за начало года по республике зафиксировано свыше 1700 пожаров. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года это на 330 очагов возгорания меньше. Сотрудники и дальше планируют проводить социальную акцию для предупреждения пожара и безопасности населения. Светлана Амосова, Илья Сыромятников, Якутск.